Интересный практический нюанс. В таком варианте полотенцесушители с межосевым расстоянием по ширине 300 можно устанавливать на место старого М-образного змеевика 600 на 400, потому что зазор, необходимый для подключения, который не позволяет установить лесенку 600 на 400, здесь компенсируется за счет ширины полотенцесушителя. И если М-образный змеевик стоял в небольшом простенке, то на его место лесенка 600 на 300 встает идеально.